Привет! Куда ты идешь? Привет! Вот несу ботинки в ремонт. А что случилось? Не знаю, они порвались. Я носила их всего несколько дней. И вот. А где ты была? Ой, я сейчас работаю экскурсоводом, вожу иностранных туристов по городу. Я неделю водила несколько групп по музеям, площадям и паркам. Конечно, с твоей работой надо покупать сразу несколько пар обуви. Советую тебе не водить, а возить туристов. Купи большой автобус. Спасибо за совет.